Делаем первый запуск после капиталки двигателя. Надеваем клемму. Все. Сейчас берем на 16, выворачиваем свечи. Еще не запускал, делал капиталку полностью. Растачивал блок, менял вкладыши. Коленвал нормальный, коленвал не точил. Поршня ремонтные 82,5. Комплект ГРМ, направляйки, клапана. Все новое. Еще коробка. Свечи новые. Проехали там, может, километров 100. Эти я на работе взял, чтобы закрутить, проверить клапана. Что, не открутилось, что ли? Крутилось. Что ты мешаешься-то? Все еще раз проверяем. Антифриз налил, но сейчас он уйдет еще. Вроде бы все везде подцепил, все разъемы соединил. Машина у меня еще висит. Там все подцеплен, генератор подцеплен. Коробка подцеплена. Патрубки все подцеплено. Барашек завернут. Все. Идем в салон. Это Собакин. Ключей еще нет. Мало места. В салоне включим. Насос накачал. Пробег 250 тысяч. Сейчас посмотрим. Поменял колечки на топливной рампе. Вот на этой трубочке. На этой трубочке посмотреть, чтобы не текло. Все нормально вроде бы. Ну все, идем запускать. Давление нагонять. Лампочка давления горит. Оп. Что-то отшибло. 11 вольт. Ладно, нейтраль поставим. Что-то мудит. Ну ты посмотри, хули эта пизда выебывается.
Гудит. Батарейка не должна сдохнуть за месяц. Сейчас замок. Зажигание не выключается. Вот так 11 вольт показывает. Выключаю, падает. Так 12. Зажигание выключаю, падает. Что-то не то. Ладно, снимем клемму. Что-то не то. Что, замок окислился, что ли? О, погасло. Хм. И давление не горит. Короче, прошло часа 2. Нашел я причину. Оказалось, что массы нет на двигателе. Вот такая вот причина. Сейчас я немножко покрутил так. Вроде давление перестало гореть. Наверное, накачалось. Охренеть, 2 часа я искал. Так, причину я уже тут тру, аккумулятор снял, уже все рулюшки поменял. Все предохранители все пересмотрел, все провода. А вот масло не посмотрел. Сейчас закрутим свечи, посмотрим, что. А завтра я с работы приду. Вечером, еще часов 6-5 поработает. В субботу еще целый день. Наверное, может полдня хотя бы. Все, первый запуск. Ух ты, как тяжело-то. Первое время. Как тяжело работает. Зарядка идет. Все.
мотор ровно работает. Вот такой вот стук на холодную и на горячую. Сейчас будем разбирать. Непонятно откуда. Все, я разобрал. Смотрите, что нашел. Вот этот гидрик. Видите, насколько выше остальных? Все стоят ровно. А вот этот почему-то высоко. Почему так? Кто знает. И этот вообще низко почему-то. Вот этот низко. Да, вот этот ровно, вот этот низко стоит. Ладно, сейчас найдем магнитик. Будем разбираться дальше. Нашел такое магнитище. Оп. Посмотрите, заклинивший гидрокомпенсатор. Это он мне, оказывается, заклинил просто. Короче, собрать у меня не получается. Вот, смотрите, задиры. Видно, не видно. Вот этот заклинивший. Не знаю, как так продается. Фирма Инна. Сейчас ездил, купил еще 2 штуки. Мучиться не буду, за 500 рублей поставлю. Как бы нормально. Вот старая я что не хочу ставить. Сейчас поставлю вот эти новенькие. Вот сейчас все одинаково стоят. Думаю, не заклинит. Так. Ну все. Сейчас все обезжирю. Буду собирать. Себя почищу. Запустил мотор, сейчас не брякает, но какой-то звук появляется. Такое чувство, что распредвал притирает. Маслом все помазал, все шейки. Что может быть еще? Чем мало? Это капец. Где-то вот с этой стороны. Может успокоиться, может смажется что-то там.
Герметиком там не должно залить каналы. Это еще показывать. Может, промоет канал какой-то. Еще сильнее стало. На этой шейке были незначительные задиры на выпуске, на распредвале. Ну, вообще чуть-чуть. Кажется, я нашел, в чем причина. Очень близко к коленвалу. Ролик натяжной. Кивок коленвала. Сейчас мы немножко ослабим ремешок генератора. Так. О, скрежет ушел. Получается, натяжной ролик задевал шкив коленвала. И все, работа четко. Стука нет. Было. Так, этот рабочий. Вот этот у меня гидрик рассыпался, я его достал. А вот этот и вот на нем такие задиры. Видно, да? Да, все правильно. И вот задиры, он заклинил. Видите как? Бац, и все. И все.
Больше ничего не скрежет. Ремень, походу, вытянулся натяжной. Ролик уже близко. Шкиву коленвала. Все работает, ничего не чакает. Все работает, все четко. Машина будет дальше ездить в такси. Вот такая вот проблема была после капиталки. Новые гидрокомпенсаторы именно. И вот один развалился, один заклинил. Съездил, купил 2 штуки, тоже именно. Ладно, хоть были в наличии. С 9 до 5. 2 раза в магазин ездил. Видите, даже ДМРВ даже не подключил. Все работает ровно. О. Ну все. Теперь пока.